Говорит и показывает НТС Арена. Чемпионат ОФЛ 8 на 8, сезон 2015-16. Матч которого все мы так долго ждали. Мотор Челябинские Тигры NX. Хорошая погода. Хороший настрой. Прямой эфир. Все, кто не на стадионе, я надеюсь, сейчас на нашем канале 8 на 8 ТВ в YouTube. Команды разминаются. Давайте посмотрим на турнирную таблицу перед этим матчем, уже с учетом состоявшихся игр высшей лиги. На ваших экранах таблица. Мотор на первой строчке в турнирной таблице. 67 очков. Челябинские Тигры на второй 3 очка. Отставание. В случае победы Челябинских Тигров по регламенту у нас состоится золотой матч. При любом другом исходе Мотор станет чемпионом сезона 15-16 ОФЛ 8 на 8. Мы предлагаем вашему вниманию посмотреть интервью, которое было взято у игроков команд перед этим матчем. Итак, мы посмотрели это интервью. Команды выходят на поле. У нас прямой эфир. Возможно, какие-то неполадки. Ну, я думаю, что в матче все будет хорошо. Так, борьба. Можно плавно перейти к составам. Сначала назовем. Вот сейчас могла бы получиться хорошая атака. Борьба в центре поля. Пас налево. Это Травин. В защите у Челябинских Тигров Пахомов
длинный перевод на левый фланг, диагональ. Скидочка не удалась. В защите справа Пахомов, в центре обороны Мовчан. Слева, в центре поля, как всегда, Алексей Тутарков. Левин, Кочкин, Сорокин. А впереди Тор. Молочков, Кузнецов, Ковалев. И впереди Иван Чатенко. То есть, я думаю, будут замены, мы назовем из запасных. Хорошая передача! И не замыкает этот прострел нападающий. Сам, видимо, не ожидал, что пройдет она, и никто из защитников не перехватит ее. Мотор с мячом. Да, любой исход, кроме победы, не устраивает челябинских тигров. Только победа. И в этом случае мы увидим с вами золотой матч. Ничья или победа Мотора делает их чемпионами. Так, Мотор в атаке. Игра на коротке. Да, пытался пропустить сейчас заброс вперед. И здесь Егор Шалдин выбивает этот мяч за боковую линию. Травин приближается к штрафной, и передача не удалась. Команды присматриваются друг к другу. Хотя, безусловно, очень хорошо друг друга знают. Уже не раз играли. А в Кубке через неделю мы еще раз увидим встречу этих команд. То есть... Итак, неплохо. Это снова Травин был с мячом. Шел на обострение. Мотор ведет мяч в игру. Очень важный матч, возможно, ключевой матч всего чемпионата. Безусловно, присутствует волнение. И у вашего комментатора тоже. Оно, конечно, есть. Штрафной в сторону ворот Мотора. Судья сегодняшнего матча Люкшин Дмитрий. Так, разбег. И что? Пахомов с мячом. Удар по воротам. Бросается под мяч игрок Мотора. И мяч уходит на угловой. Посмотрите. В штрафную была эта передача. Здесь падение защитника. И только самоотверженность партнеров. Итак, что он сделает? Попытка сыграть в стенку. И вынос следует. И штрафной. Заброс идет на нападающего. Здесь нарушение правил. Тигры разыграют этот мяч. Тутарков с мячом. Здорово. Ой, хорошая передача. Контролируют мяч тигры. Вот это ошибка. И что? Нет. Да, вот тут претензии какие-то, да, партнеру все-таки предъявляет игрок Мотора. Можно было и отдать. Очень такая неприятная потеря. И снова Мотор в атаке. Удар по воротам. И от ворот Бабичев вводит мяч в игру.
Спокойный розыгрыш. И Тигры в атаке. Неплохо. Хорошая скидка. Удар по воротам. Долгов спасает. Первый сейв Ивана. И удар снова. Защитники на месте. Очень неплохо в касании. Разыграли мяч Тигры. И Долгов. Блестящая реакция. Первый раз спас свою команду. Там в упор расстреливал. Да, первый по-настоящему голевой момент у ворот Мотора сейчас мы увидели. Снова штрафной в сторону ворот Мотора. Долгов выстроил стенку. Удар по воротам! Защитники прерывают полет мяча. Что будет ли контратака? С мячом Мотор. Это Иванчатенко. Остается с мячом. Какая техника? Перевод. Мяч даже до защиты уже дошел. Да, в таком матче цена ошибки очень велика. Поэтому, может быть, не стоит ждать искрометного футбола с обилием забитых мячей. Все очень серьезно. Здесь, посмотрите, пошел в обыгрыш. Нарушение правил. И опасный штрафной в сторону ворот челябинских Тигров. Семнадцатый номер. Это Егор Шалдин у мяча. Удар по воротам! Здесь не успел я рассмотреть, все-таки вратарь задел мяч или он попадает в защитников, которые на дальней штанге стояли. Но главное, что мяч не попал в сетку ворот чемпионов действующих. И игра продолжается. На опережение действует игрок Мотора. Это снова Тутарков. Пас вперед. Неплохо, но это в надежде на Ломова пошла эта передача. Защитник выдавливает. Все в рамках правил. Долгов. Пас на правый фланг. Неплохо. Попытка обыгрыша не удается. Остается Мотор с мячом. Да, и теряет его. Много зрителей у нас на трибунах. Матч вызывает большой интерес. Что здесь? Нарушение правил. И штрафной разыграет чемпион прошлого сезона. Шалдин опережение. Хорошо зацепился за мяч. Скидка назад, удар по воротам. Защитник блокирует, это Мовчан. Вадим Урунов, 31 номер. Подсказывает своим партнерам по команде, как, на его взгляд, правильно занять позицию в этом эпизоде. Причем хорошая передача. И опять Ломов, посмотрите. Недоумевает, почему ни на эту скидку никто не откликнулся из партнеров. Хорошо он отыграл в касание. Надо сказать, справедливое замечание.
Итак, половина первого тайма у нас позади. Счет 0-0. Можно вспомнить опасный штрафной от Шалдина. И блестящий сейв Долгова. Вот обменялись команды этими острыми моментами. Что это, Иванчатенко там накручивает. И здесь что? Будет нарушение. Зафиксировано. Итак. Да. Первое нарушение и первая желтая карточка. Первая желтая карточка. Вот с этого ракурса очень неплохо сейчас мы увидим все детали. Отодвигает судья стенку. Тут Арков у мяча. Удар следует, и стенка принимает на себя этот удар. Мовчан. Заброс штрафную. Ломов. И здесь не очень удачно. Удар от ворот. Иван Долгов ведет мяч в игру. Здесь борьба. Нет, здесь, конечно, так не дадут. И нарушение правил в борьбе сбивают левого защитника Челябинских Тигров. Опять Ломов, посмотрите. По-моему, это был... Нет, все-таки это... Здесь опасная игра будет, нет? Да, опасная игра, но Долгов все равно на месте. Прямой ногой. Свободный. Разыграет мотор. Долгов, посмотрите, опять продемонстрировал реакцию. Вратарь — это пол команды. Во многом, конечно, заслуга Ивана, что мотор на первом месте в турнирной таблице. Что здесь было? Угловой показывает судья. Прострел. Мяч выбивают из штрафной игроки Челябинских Тигров. Ну, равная в целом у нас игра. Нет преимущества как такового ни у той, ни у другой команды. Через защитников действуют Тигры. Хорошая передача. Доходит. Будет. Да, скидка, удар. Нет, мимо ворот. Долгов все контролировал. «15 минут прошло. 0-0. Итак, аут. Неплохо могло бы получиться. Вот здесь прочитали все защитники Тигров. Вот эти паузы. Ну, конечно, счет 0-0 выгоден, конечно, мотору в первую очередь. Но, безусловно, такая интрига в чемпионате у нас в этом году до последнего тура. Это радует. Может быть, конечно, не очень радует мотор.
было более весомым преимущество мотора по ходу чемпионата. Итак, неплохо. Это тут Тутарков. Передача в касание в штрафную. И блокирует ее защитник. Пас направо. И уже на свою половину поля с мячом отходят челябинские тигры. Неплохо. В касание. Блестяще, и что? И так уже мимо Долгова мяч шел, но защитник на последнем рубеже спасает команду. Великолепная комбинация. Вывели на удар. Очень здорово тигры своего партнера. Все в касание, все очень быстро. Игра на левом фланге. Заброс штрафную. И будет угловой. Удар головой. Снова владеют тигры мячом. Пас налево. И здесь мяч у Ивана Долгова. Замены следуют по ходу матча. Пахомов с мячом. Пас направо. Дойдет мяч? Пытался переправить в касание сейчас нападающий челябинских тигров. Но всего лишь угловой. Низом интересный розыгрыш. Под удар. Очень сильная передача. Мотор перехватывает этот мяч. И снова Иван Долгов с мячом. Спокойно забирает мяч в руки. Пас налево защитнику. Спокойно разыгрывают мяч челябинские тигры. Неплохо. Итак, 2 человека на дальней штанге, но последовал удар. Да, такое бывает. 21-я минута. Тут за разговоры карточку, что ли? Вы знаете, это пенальти. Это пенальти. Да, усмотрел нарушение правил судья. Игра рукой. Последовало сначала, итак, разбег. Удар поворотом и гол. 21 номер Алексей Тутарков открывает счет в сегодняшнем матче. 1-0. Тигры повели. И вот так пенальти. Показалось мне, что руками разводили игроки тигров в форме претензий к своему партнеру по команде. Тот выбрал неверное решение. Удар вместо передачи на дальнюю штангу. Но мяч попадает в руку. Очень четко показывает Люкшин. Руку, локоть. И назначает пенальти. И счет открыт. 1-0. На 22-й минуте матча. Под занавес первого тайма. Челябинские тигры выходят вперед. Удар от ворот. Здесь была борьба. Это вышедший на замену Ренат Байгузин боролся здесь.
Снова с мячом Тутарков. Мовчан. Пас вперед. Вот так. Не было у нас изобилия острых моментов. Здесь вот потеря мотора. Ломов с мячом. Ой, тут что, судья помешал? Да, ну мяч отвоевал игрок Тигров. Все хорошо сложилось. Что показывает судья? Просит ввести мяч в игру. Что есть штрафной назначен был. Пас налево, направо. Так, заброс в штрафную. Не удался этот заброс. Борьба в центре поля. Скидка направо. Снова борьба. Нет. Очень неплохо тигры прессингуют. Так, разгоняют свою атаку. Пас направо. Так, штрафной. Здесь успел прокинуть мяч. Полузащитник челябинских тигров. И нарушает правила защитник мотора. Снова Тутарков и мяча. Под левую ногу. Просится передача здесь поперечная. Последует или нет? Вот здорово! Как он, посмотрите, шведой закручивал в обход стенки. Долгов на месте. Снова Тутарков с мячом. Здесь в борьбе нарушает правила снова. Да, тут это Мурунов высказывает сейчас Тутаркову. Может быть, следовало отдать передачу ему. Но и удар-то, посмотрите, какой был хитрый. Очень неплохо бил. Снова Тутарков. В дальнюю девятку пробовал. Выше ворот проходит мяч. 25-я минута у нас идет. 1-0. Тигры впереди. Да, первый тайм закончен. Команды сейчас внесут коррективы. Снова на ваших экранах таблица. Третьими стали команда Северо-Восток. 54 очка. Мы поздравляем их с медалями чемпионата ОФЛ 8/8. Команды приходят и уходят. А Северо-Восток все равно в призерах. Стабильность — признак мастерства. Да, плотная игра. Борьба присутствует на каждом участке поля. Никто не хочет уступать. Тигры пока впереди. Но моменты есть у мотора. Со стандарта мы помним этот опасный удар. Мотор, может быть, где-то от обороны выстроил игру в первом тайме.
в надежде на резкие контратаки. В первом тайме не удалось воплотить замысел. Ну а давление тигров воплотилось в забитый мяч с пенальти. Так, команды выходят на второй тайм. Так, второй тайм начался. Травин с мячом. Пас налево. Здесь в борьбе нарушает правила игрок Мотора. Так, быстрый розыгрыш. Удар поворотом, снова Долгов в игре. Последовала острая передача ближе к углу вратарской. И в касание, не задумываясь, бил сейчас нападающий Тигров. Долгов выручил. Хорошая игра. Атака пошла вторым темпом. То есть не удалось ничего острого создать. Здесь, возможно, и нарушение и было, но судья ничего не дал. Можно было продолжать игру. Здесь нарушение на Травине. Поставил он корпус и толчок. Хороший заброс, и защитники Мотора выбивают мяч. Небольшая пауза. Что там, проблема с мячами? Небольшая передышка. Мотор сегодня номинальный хозяева. Форма основная челябинских Тигров. Такого ярко-желтого цвета. Поэтому в белой форме сегодня Тигры играют. Защитник в игре. Неплохо. Скидка прекрасная. Посмотрите, что? Нет, здесь не удалось. И удар последовал, и гол! И 2-0! И 2-0! Здесь очень удачно на подборе. Номер 19. Действовал и в касание пробил в дальний угол. Долгов выручить свою команду не смог. 2-0 на 4-й минуте второго тайма. Удвоил преимущество. Удвоили преимущество челябинские Тигры. Мотор пропустил. Да, вот так вот. 3 момента, 2 гола. То есть мастерство команд, конечно, высокое. Даже полумоменты какие-то будут очень опасные. Тем более нельзя ошибаться. Вот тут прошла, все началось. Прошла эта скидка. Вбегал в штрафную игрок челябинских Тигров. Не удалось вовремя его нейтрализовать. Борьба, отскок и в касание удар сразу без промедления. Тигры повели 2-0.
Ну, на данный момент пока мотор ничего не может предложить тиграм. Здесь штрафной будет, конечно. Карточку показывает судья. Что это? Две желтых карточки или желтая и красная? Не успел я рассмотреть. Ну, несомненно, нарушение было. Очень опасно. Прямой ногой пошел в этот стык игрок мотора. И тигр с мячом. Нет, это желтая еще одному, видимо, была желтая карточка еще одному игроку мотора. Все в порядке. У 7 полевых игроков на поле у мотора. Игра продолжается. 2-0. 2-0. И снова желтая карточка. Посмотрите. Не скупится судья. Пресекает все разговоры. Лишние, так скажем. Иванчатенко, по-моему, получил ее за разговоры, судя по всему. Очень неплохо, посмотрите, откликнулся на этот навес нападающий. Бил в касание. Мяч проходит мимо. Можно продолжать игру. А вот здесь вот в борьбе нарушены правила. Карточка. Еще одна желтая карточка. Ну, все в порядке. Поднимается. Конечно, жестко. Вот игра сбилась. Посмотрите на эти паузы, на эти нарушения правил карточки. Мотор с мячом. В касание попытка отыграться. Пас налево. Здесь защитник будет первым на мяче. Выбивает мяч в аут. Это Лужнов с мячом вводит мяч в игру. Скидка! Великолепно, посмотрите. Ну тут полупередача, полуудар поворотом в дальнюю девятку. На дальней штанге пытался даже замкнуть. Игрок тигров не успел. Вот раз за разом эти проходят передачи. Идут скидки. В первом тайме был острый момент у тигров. 100% голевой. Во втором тайме хорошая скидка привела ко второму забитому мячу. Пока нет никакого противодействия. Габаритные нападающие тигров выигрывают эту борьбу пока. И что? Угловой. 2-0 в пользу тигров. Прострел. Элегантно, посмотрите, пяткой пытался игрок тигров дальше переадресовать мяч в штрафную. Не прошла эта передача. Мотор с мячом. Борьба хорошая! В борьбе, посмотрите, освободился нападающий. Мотора ударил. Здесь опять с судьей разговаривают. Уже, по-моему, поговорили тут неплохо на несколько желтых карточек. Плотно держат. Конечно, тут и претензии будут к судье.
Вот здесь хорошо. Но если бы передача прошла. Итак. Борьба и вынос мяча следует. Бабичев с мячом. Не торопится забирать мяч в руки. 2-0 у нас. 10 минут команды сыграли во втором тайме. Здесь ошибка. Пас в центр. Оставляет мяч в игре. И здесь неплохо. Но уже потихонечку из штрафной, конечно, проводили. Борьба, посмотрите, какая борьба. Матч за чемпионство. 2-0 тигры впереди. Неплохо. Это Иванчатенко вывел на ударную позицию своего партнера. В касание пробить, видимо, не получилось. И угловой. Какая передача. Неплохо задумана. И тигры как пружины разжимаются. Но уже вернулся мотор. Мобильно возвращается. Это Травин. Пас назад. Мовчан. Длинный перевод направо. Не очень удачный прием. Но посмотрите, сохраняет он мяч в итоге. Пас направо. Прострел. Вот хорошая скидочка в центр. Удар поворотом. И что? Долгов отразил первый удар. Не удержал мяч в руках. И тут на добивании, посмотрите. Перебрасывал вратаря нападающий тигров. Долгов в игре и угловой мы увидим сейчас. (2-0). Защитники в игре. Не удается зацепиться сегодня Иванчатенко за мяч. Здорово! Вот здесь опять с правого фланга эта скидка. Но трудно было в борьбе с защитниками здесь точно ударить. Мотор разыграет штрафной. Итак. Пас направо. Это Шалдин. Иванчатенко. И здесь Кузнецов. По-моему, пытались они сыграть с Иванчатенко в стенку. Эта связка очень хорошо работает. Но не в этот раз. Не в этот раз. Травин с мячом. Удар поворотом. Смело пошел на защитников мотора. Но мало здесь оперативного пространства в борьбе. Великолепно! И что? Да. Опять Опять по тому же сценарию у нас все развивается. Ввод мяча из-за боковой. Скидка головой под удар. Абсолютно свободен игрок челябинских тигров. Иванчатенко пошел в дриблинг. Мяч выбивают у него. Защитники постраховали своего вратаря. Долгов уже выручить тут никак не мог. Шалдин. Пас налево. Да, пошел в дриблинг, но мяч потерял. И здесь нарушение правил. 2-0. 15-я минута второго тайма.
моментов у мотора нет. Мяч не задел, по-моему, Ломов, но мяч остается у тигров. Они с мячом. Травин. И снова навес. Что, нарушение будет? Нет, чисто мяч выбивается. А нет, все-таки... Да, все-таки просит пробить. Снова пошел в обыгрыш. Это, по-моему, Шалдин был. Мяч потерял. Передача в центр. Чужому. И контратака мотора. Удар по воротам. Череда потерь. Это Пахомов, по-моему, не точно. Хороший пас в разрез. Снова удар. И снова блокируют этот удар игроки тигров. Сейчас неплохо. И Долгов с мячом. Пас налево. Прессингуют вратаря. И передача на нападающего. Здесь это, возможно, никуда не прошла она, так скажем. Тигры с мячом. Не торопятся, оно и понятно. 2-0 ведут. Аут. Опять посмотрите, навесная передача. Неплохо тигры сегодня верхом действуют. Здорово. Нет, здесь Шалдин прочитал. Сыграл на опережение. И мотор пробьет штрафной. Передача вперед. Скидка неудачная. Снова мотор с мячом. И снова дальний удар. И снова блокирует этот удар. Контратака хорошая. И что? Нет, первым касанием обработал. Вторым Иван Долгов забирает мяч. Да что, сегодня блестяще действуют. Все удары блокируют защитники челябинских тигров. Даже не доходит мяч до Бабичева. Посмотрите. Должен проставиться сегодня вратарь своим защитникам. (2-0). 19-я минута второго тайма. Тигры ведут. Так, мотор был в своей штрафной с мячом. Уже тигры. Пас налево. Игра в касание, как на тренировке. Здорово. Навес. Нет, здесь вратарь забирает мяч. Пас налево. Вот неплохой перевод, посмотрите. И здесь никого нет. И тигры развивают свою атаку.
Совершенно один на левом фланге. Есть простор. Свободная зона была. Что, потеряли мяч? Снова Тигры с мячом. Пауза. Скидка. Игра на левом фланге. Здесь уже передачу-то не догонит игрок Мотора. Это Лужнов ведет мяч в игру. Левый защитник. Неплохо. И что? Пас направо! Возвращает и удар по воротам! Здесь уже в борьбе. Что, успевает подставить ногу защитник? Может быть, не на очень удобной высоте пошла эта передача. А так очень неплохо увидел подключающегося партнера. Игрок Тигров и угловой. Удар. И снова угловой. Здесь уже не хватает сил. Посмотрите. Защитникам. Уже купился, что называется, на ложный замах. Навес. А скидка не удалась. И выбивается мяч с предела штрафной. Аут. Двадцать вторая минута второго тайма. 2-0. Удар поворотом последовал. Вот сейчас не успели тут вовремя разобрать. Но сильно выше ворот прошел удар. Да, близится к концу этот матч. Тигры. Еще рано забегать вперед. Ну, более цельная игра сегодня у Тигров. В обороне практически безупречно команда отыграла. И 2 забили. Так, Тигр снова в атаке. И что? Карточку показывает судья. Вы знаете, да? Судя по всему, это удаление. Егор Шалдин получает карточку. Уходит недовольный с поля, снимает футболку. Да? А что тут? Какие могут быть вопросы? Судя по всему, да, это вторая желтая карточка. И удаление. Это очень большая потеря для Мотора. Ну, сегодняшний матч у нас уже к концу подходит. На как это будет дисквалификация, на что распространяться, мы сами узнаем. Золотой матч нам, скорее всего, наверное, уже предстоит. Осталось тут совсем немного. Могу поздравить с этим, в первую очередь, конечно, челябинских Тигров, любителей футбола, что мы увидим эти две команды вновь в очном поединке. Теперь уже точно совершенно в главном матче сезона. Хорошая передача. Это Иванчатенко. Нет, что здесь? А Егор Шалдин
удалился. Неплохая передача в разрез могла бы получиться. По-моему, это Ломов. И что? Посмотрите, не успел ваш комментатор даже вовремя уйти на эту камеру. Настолько быстрая атака тигров. Но защитники тут отвели угрозу от своих ворот. 2-0 по-прежнему. Потеря мяча. Здесь не поняли друг друга игроки тигров. Ну да, конечно, матч он и планировался быть, планировался бескомпромиссный. С обилием желтых карточек, красная карточка. Вот такая борьба. Тигры с мячом. Они в большинстве. Судья добавил. Немного времени. Основное время подошло уже к концу. От обороны сейчас больше действует мотор. Посмотрите, все-таки выбрался на оперативное пространство. Это здесь Бабичев в игре. Иванчатенко прошел чуть ли не от своей штрафной к чужой. Отдал направо. И Бабичев выручает 2-0. И в контратаку убегают тигры. Пас центр. Направо на Ломова. Скидка в центр. Гол! 3-0! 3-0. Блестяще. Все в касание. Все очень... Ломов это был или Пахомов скидывал. Но блестящее подключение. Тут в касании уже расстреливал. И матч закончен. Прозвучал финальный свисток. 3-0. Тигры одерживают победу. Мы поздравляем команду с тем, что они получили право на золотой матч. Мотору также желаем успехов. Продолжаем следить за развитием событий. Смотрите на следующей неделе кубок УЛФЛ 8/8. Всем большое спасибо. Для вас комментировал этот матч Алексей Белов. И до новых встреч.